Вместе представители Чернявгаза и представители собственников квартир в конце месяца снимают показания счетчика общедомового снимают показания индивидуальных, если в этом доме есть, у кого установлены индивидуальные счетчики, выводят разницу, эта разница пропорционально распределяется между количеством зарегистрированных людей. Потребитель, если не согласен с тем, чтобы вести расчеты по домовому узлу учета, может установить счетчик себе индивидуальную квартиру. Но эта установка счетчика происходит уже за, за деньги Державний регулятор знайшов дивний спосіб, як можна зекономити грошові витрати на безкоштовне встановлення квартирних газових лічильників. Виявляється, їх можна замінити на домові, тобто за принципом, один. На всіх. Перший заступник голови правління патчинів газу Сергій Савченко наголосив, що наприкінці звітного облікового періоду за місяць представник газової компанії та домовласник знімають показання з домового лічильника і пропорційно розподіляються обліковані витрати газу між мешканцями квартир. При цьому враховується із загального показника лише ті витрати у квартирах, в яких встановлені індивідуальні, тобто квартирні лічильники газу. Звичайно, що такі кроки нововведення може розцінити як замах на порушення законних прав та інтересів громадян, оскільки один мешканець не може відповідати за те, скільки газу витратив його сусід. Це не лише несправедливо, а й аморально, бо складається враження, що чим далі то все більше держави через різні інституції зганяє людей як стадо овець у стіло. Але її вихід із такої становища той, хто не згоден з вимогами газового монополіста, може встановити у себе квартири індивідуальний обліковий пристрій, але вже не безкоштовно, а за власні кошти. Втім, про умови та порядок встановлення таких домових лічильників розповіли керівники пад Чернівгаз. Прийнят закон про обезпечення комерційного вчора природного газу. І цього законом до 1 января 2012 року повинні бути Обеспечены узлами учета все потребители, которые потребляют газ для отопления. До 1 января 2016 года все потребители, которые потребляют природный газ на приготовление пищи и подогрев воды. И до 1 января 2018 года все потребители, которые используют газ только для приготовления пищи. На 1 апреля количество потребителей по Черневской области, которым не установлены узлы учета, которые потребляют газ без учета, по плита газовая колонка это 10,5 тысяч потребителей и только газовая плита 62,5 тысячи потребителей. Согласно разъяснением и позиции регулятора НКРЕ в связи с тем, что для выполнения Требования закона о обеспечении коммерческого учета осталось меньше двух лет, то количество счетчиков, которые необходимо установить, это порядка трех миллионов по Украине. Национальным регулятором были разработаны мероприятия, которые ускорят процесс установ... обеспечения узлами учета потребителей. И одним из этих мероприятий является установление домовых узлов учета природного газа, потому что основная масса потребителей, которые потребляют природный газ в много, многоквартирных, многоэтажных домах, это потребители, которые употребляют для приготовления пищи в основном. Дальше вторым фактором, который, по мнению регулятора, позволит сэкономить денежные средства, которые затрачивается на установление узла учета, это стоимость установки узла учета для индивидуально каждой квартиры и установления домового узла учета. Если установка домового узла учета на дом, где порядка 120 абонентов, обходится около 55 тысяч гривен, то установление в каждую квартиру этим 120 абонентов обходится порядка 245-250 тысяч. То есть э, с целью экономии э, регулятор тоже настаивает на том, чтобы устанавливать домовые узлы учета газа. С этой целью э, регулятор при с программной на 2016 год настоял на увеличении объема финансирования для домовых узлов учета и уменьшил финансирование для установки индивидуальных узлов учета. То есть, по По Чернигову газу, по инвестиционной программе, которая была утверждена 31 марта 2016 года, предусматривается установка 1147 домовых счетчиков на общую сумму 28,3 миллиона гривен. И только 4,4 миллиона финансирования на установку индивидуальных узлов учета населения. Это порядка 200 абонентов. Если в 2015 году было предусмотрено на установку домовых узлов учета всего 3,7 миллиона гривен, то 81 дом проходил по иной программе, то здесь вы видите, какое значительное увеличение. Да? Носить изменения... Финансирование выделяется целевое, да, конкретно на установку домовых узлов учета. Вносить изменения Чернеугаз не имеет права без согласования с регулятором. Поэтому мы будем выполнять требования регулятора и устанавливать домовые узлы учета газа. Дальше порядок расчетов населения за услуги по домовому узлу учета регулируется постановлением Кабинета министров 620 вот. 16 мая 2002 года, но в январе 2016 года в это постановление были внесены изменения, которые более конкретизовало и как бы более детально. Ну я бы не сказал, что детально, но более к изменениям нормативной базы, которые произошли с внесением кодекса ГРМ. Там порядок расчета по этой постановке просто. Да? Вместе представители Чернявгаза и представители собственников квартир в конце месяца снимают показания счетчика общедомового, снимают показания индивидуальных, если в этом доме есть, у кого установлены индивидуальные счетчики, выводят разницу, эта разница пропорционально распределяется между количеством зарегистрированных людей. Потребитель, если не согласен с тем, чтобы вести расчеты по домовому узлу учета, может установить счетчик себе индивидуальную квартиру. Но эта установка счетчика происходит уже за, за деньги потребителя. Господин Вовка заслал на областную администрацию Черниговскую и на госполком, прислал еще два раза уже, присылали письмо, чтобы они поставили на личный контроль главной администрации по выполнению этих программ. На самом деле мы немножко были удивлены изменениями, которые внесли, потому что нам инвестпрограмму должны были утвердить не 31 марта, а гораздо раньше. Изменения, которые внесли последние, это фактически 1147 147. счетчиков, потому что уменьшили финансирование на квартирные счетчики, на комплексное потребление газа и плита плюс колонка, и фактически получилось по той арифметике, которую мы до сегодняшнего дня имеем, что инвест программы не предусмотрено финансирование порядка на, 2000 счетчиков, еще, которые должны были уже быть установлены до 1 января 2016 года. Процессы, не знаю, насколько не обратим, но изменять инвест программу мы не можем. И фактически, я думаю, даже те же акции саботирования установки этих счетчиков, они ну, ни к чему хорошему не приведут. Проблема кроется гораздо, гораздо глубже, потому что все законы о рынке природного газа голосовали депутаты, которые потом переходят в исполнительные власти вот, после этого голосования. И фактически, то есть это государственная программа и не личная инициатива Чернигов Газа, чтобы облегчить себе жизнь. То, что мы видим на сегодняшний день, большие социальные проблемы, потому что при норме 4,4 понятно, что люди и так не в восторге от этих домовых счетчиков, потому что они должны еще отвечать не только за свое употребление, но это принцип установки всех домовых счетчиков, и тепла, и воды, и газа, потому что потери, они внутри дома, они будут автоматически ложиться на жильцов этого дома. Вот. Но, тем не менее, проблема социальная, и фактически решение НКРЕ принято, и они неукоснительно его внедряет в жизнь. Мы с вами не в восторге от тех изменений, которые внесли в нашу программу, Потому что э, до этого это был город Черников, теперь это Чернигов, Нежин, Бахма, Адреса, которые попали в этот проект.